Що у нас спланірована камера для утримання офіцерського складу? Відмінність від в те, що вони перекручені до полу. Все згідно вимог статуту, керівних документів, Боюсь помилитися, 2,5-4 метри. Засуджених, затриманих, повинен бути санузел в камері. Плануємо все в майбутньому. Зараз ще не поки що Сталося плиткою вложити, mm -hmm. але головне, що воно, воно все працює. У нас є вже матеріал, все. є спеціалісти, які від Кічі, вони, Це на кеч представниками Кічі буде покладена тут плитка. Ну, поки. Головне, що воно є. Там все працює, все фунциклює, вода здимається, каналізація виведена, все зроблено. Не совсем это может э, красиво для кого-то, не совсем может это прилично, но любыми методами э, влиять на сознание военнослужащих. Для тимчасово удержанных военнослужащих. Переважно, за статью 178 скорее не правопорушен, статью 178 Кодекса Украины про 201 правопорушен. То есть пробывание на Терезах в в местах. Мы 22 места для э, военнослужащих, которые отбывают от наказания по суду от месяца до 6, и порядка, скажем так, 20-25 человек, которые будут э, задерживаться по выживанию спортовых напоев або оказания сопротивления э, законным вымогам начальника патруля. Здесь гаубфахта э, рассчитана на 120 мест полностью вся. Это в том случае, когда мы ведем ее полностью в строй. До этого была в Харькове, да. Мы вынуждены были загружаться, вывозить на удаление порядка 56 километров. Не всегда хватало техники, особенно горюче-смазочных материалов, не буду, не буду скрывать. Теперь, я думаю, эффективность будет гораздо больше. От нарушения формы одежды до употребления, то скрывать не буду, до употребления. Но если употребление нам удалось кое-как побороть, то сейчас и нарушение формы одежды, такое, такое, ну и... Не будем скрывать самовильность за лучшими Военно не отпускаем. А почему? Ну, как-то она сказала, начать сказала, нет, нет. Ну, редко она заходит. Это бывает очень редко. То есть они заходят, отпустите, нет. А мы никто как бы не, не скандалил никогда по этому поводу ничего.